Подошел он ко мне, ангел тьмы, бывший мой повелитель. Он пришел лишь взглянуть, не свободное ли место его. Был исторгнут Христом он из сердца палач и губитель, и в душе не осталось от мрака и тьмы ничего. Ангел Божий поставлен у сердца преградой святою. Что ты хочешь от этой омытой Иисусом души? Что хочу? Посмотреть, как она в испытаниях, я знаю, повернется назад. Яму я приготовил уже. Что ж, проверим давай, устоит ли душа в искушениях, но я тоже уверен, останется она мне верна. Допустил скорби Бог, чтоб развеялись все намерения, чтоб навеки оставил ее враг души сатана. И как снег среди лета, как гром среди лазурного неба, испытания пришли лишь пошире, открой ворота. Я боролась, страдала и, падая, изнемогала, но я знала одно, что я в этой борьбе не одна. Враг и рвал, и терзал мою душу на части, все грехи вспоминал, в грязь и пыль меня дерзко бросал. Я ж твердила одно: во Христе наивысшее счастье. Он мой щит и твердыня, он жизни моей идеал. Но как снайпер на крыше готовил мне стрелы лукавы, обернись же назад, вспомни тех, кому ты дорога, как легко все и просто в прошедшие годы решалось, и как весело было, и как беззаботно жила. Затуманился взор, покатилась слеза, вспоминаю, ради Бога оставила я и родных, и друзей. Враг доволен, расставлены сети умело. Вздыхаю, но Господь мне помог разорвать тот порочный и временный круг. Зазвучал в голос в сердце печальной и нежной струйною: «Я люблю тебя более бывших подруг и друзей. Ради этой любви я оставил жилище святое и на землю сошел пострадать за тебя на кресте». Вся в слезах я склонилась к распятым ногам Иисуса. Я прощенье прошу, что посмела я глянуть назад. Незаслуженно дочерью твоей я зовусь, но я вижу в ответ твой прощающий, любящий взгляд. Знаю, будет не раз в моей жизни еще испытание, и нелегкою будет борьба на суровом пути. Только вера в Иисуса и лишь на Него упование не помогут долину уныния и скорби пройти.